성도는 하나님의 절대 소원을 아는 것이 아주 중요합니다. Миссионерство – это абсолютное желание Бога. 성경에서 말하고 있는 아주 중요한 주제가 세 가지가 있어요. И в Библии есть три очень важных вещей. 오직 구원을 이해하는 것이 중요하고요. Нужно знать, что такое только спасение. 오직 능력에 대해서 반드시 알아야 됩니다. Знать, что такое абсолютная сила. 그리고 마지막으로는 오직 사명입니다. И знать, что такое абсолютная миссия. 오직 구원에 대한 것을 우리가 알기 때문에 오직 복음인 거죠. И если мы говорим о только спасении, то это значит только Евангелие. 왜냐하면 구원은 오직 예수 그리스도를 통해서만 얻기 때문입니다. Почему? Потому что только через Иисуса Христа мы сможем получить спасение. 요한복음 6장 10절에 요한복음 6장 40절에 이런 말씀이 있습니다. В Иоанна 6:40 говорится: 내 아버지의 뜻은 아들을 보고 믿는 자마다 영생을 얻는 것이다. Воля моего Отца в том, чтобы каждый, кто увидит Сына и поверит в Него, имел жизнь вечную. 디모데전서 2장 4절에도 하나님은 모든 사람이 구원을 받으며 진리를 아는 데 이르기를 원하신다. 이렇게 말씀하고 있습니다. И также в 1 Тимофея 2:4 говорится, который хочет, чтобы все люди спаслись и достигли познания истины. 그래서 성도가 구원에 대해서 잘 모른다. 그것은 심각한 문제지요. И сейчас, если верующие говорят, что они не знают, в чем заключается спасение, это очень серьезная проблема. 그리고 그 구원은 오직 예수 그리스도를 통해서 얻는다는 것입니다. И эту проблему можно решить только через Иисуса Христа. 이것이 하나님의 절대 소원이에요. Это есть абсолютное желание Бога. 두 번째는 오직 능력이죠. Второе – это сила. 그래서 사도행전 1장 8절에도 이런 말씀이 있습니다. В Деянии 1:8 говорится, 오직 성령이 너에게 임하시면 권능을 받고 이렇게 나옵니다. что только примите силу Духа Святого. 이 성령의 충만함이 우리에게는 가장 중요한 능력의 비밀이죠. И самая важная тайна – это исполнение Духа Святого, и тогда мы будем иметь силу. 이 능력을 얻기 위해서 하는 것이 바로 기도입니다. И чтобы иметь эту силу, нам нужно молиться. 그래서 하나님은 우리가 정말 기도의 사람이 되기를 원해요. И Бог желает, чтобы мы молились. 사도 바울이 사도행전 13장 2절에서 선교를 하기 전에 그는 이렇게 말하고 있습니다. И в Деянии 13:2 Бог говорит так. 금식하며 성령을 받으려고 했다라는 거죠. Когда они служили Господу и постились, Дух Святой сошел. 예, 이 능력이 있어야만이 우리는 이 세상에서 살아갈 수가 있는 힘이 생기는 겁니다. И только тогда, когда мы получим эту силу, мы сможем противостоять всем проблемам в нашей жизни. 그래서 우리가 기도하지 않는다면 이 험악한 세상, 이 악한 세상을 이겨갈 힘이 없는 거예요. Если мы не сможем постичь эту силу, мы не сможем сопротивляться всем проблемам в этой жизни. 예, 그리고 세 번째가 오직 사명입니다. И третье только миссия. 이 사명은 전도와 선교를 말하는 거죠. Миссия – это евангелизация и миссионерство. 마태복음 28장 19절에서도 너희는 가서 모든 민족으로 제자를 삼으라 이렇게 말씀하고 있어요. И в Матфея 28:19 говорится: идите и научите все народы. 디모데후서 4장 2절에서는 너희는 말씀을 전파하라. 때를 어떤지 못 어떤지 항상 힘쓰라 이렇게 말하고 있습니다. И во 2 Тимофея 4:2 говорится: проповедуй слово, будь настойчив, независимо от того, хорошее или плохое время. 그래서 성도는 하나님의 절대 소원인 구원, 능력, 사명에 대해서 알아야 됩니다. И поэтому каждому верующему нужно знать точно эти три вещи. 자, 오늘 본문의 말씀은 요나서를 중심으로 우리가 살펴보려고 합니다. И сейчас мы будем рассматривать слово, которое данное было Ионе. 요나는 유대인으로서 하나님을 알던 사람이죠. И Иона был иудей, который жил в Израиле. 그 요나에게 하나님의 말씀이 임했는 것입니다. И тогда к этому Ионе пришел Бог и сказал ему. 자, 미션은 누구에게 주어지냐? 불신자에게 주어지는 게 아니에요. 하나님의 자녀에게 주어지는 겁니다. И сказал ему и дал миссию, и Бог дает миссию только детям Божьим. 갈보리 산의 언약을 아는 성도에게 감람산의 미션이 주어지는 겁니다. И Бог дает миссию тем, кто держится завета горы Голгофы. 예, 이 미션은 바로 선교에 대한 미션이죠. И эта миссия – это миссионерство. 자, 하나님은 요나에게 이렇게 얘기합니다. 너는 일어나서 저 큰 성읍 니느웨로 가라 이렇게 얘기해요. И когда Бог дал миссию Ионе, Он сказал: «Встань и пойди в город Ниневея».
당시 니느웨는 아수르의 수도였습니다. В то время Ниневия была столицей Ассирии. 그런데 이 아수르는 그때 당시에 강대국이었거든요. И в то время Ассирия была очень сильной страной. 이 강대국의 수도인 니느웨에 가서 복음 전하라는 겁니다. И Бог тогда повелел Ионе пойти в Ниневею и говорить Слово Божье. 니느웨 성에는 237 5천 종족이 몰려들었던 곳이에요. На самом деле Ниневея была в то время сосредоточением 237 стран и 5000 племен. 이 요나는 북이스라엘 사람인데 당시 아수르에 의해서 북이스라엘 나라는 조공을 바치는 위치에 있었습니다. Но в то время Иона, он был из народа иудеев, а иудеи платили дань Ассирии. 그 아수르 때문에 이스라엘은 굉장히 여러 가지 어려움을 당하고 있었던 것이죠. И из-за Ассирии Израиль испытывал очень большие трудности. 근데 그럼 이 니느웨 성은 상태가 어땠냐라는 겁니다. И поэтому он как бы обижался на то, что дал ему Бог. 오늘 본문에 보니까 악독이 가득한 도시라고 얘기하고 있어요. И также говорится в Библии об этом городе, что он был большой город. 악이 가득했기 때문에 이제 독이 번진 거죠. Был большой город, который был схвачен силами тьмы и бесами. 왜냐하면 이 도성에는 한 번도 복음이 증거된 적이 없기 때문에 이런 문제가 온 겁니다. Почему было такое в этом городе? Потому что ни разу они не слышали Евангелие. 그러니까 이 도성에는 우상이 가득했었습니다. В этом городе было большое идолопоклонничество. 그리고 이들은 다른 나라를 침략해서 그 나라에 있는 모든 물건들을 뺏어가는 그러한 아주 제국주의적인 성향이 강했던 나라지요. И это была та нора, это была та страна, которая была тем, кто побирал у Израиля деньги, дань. 이스라엘 입장에서 보면요, 정말 상종하기 싫은 나라였고 그 수도였을 겁니다. И для израильтян это был тот город, ненавистный город, который они ненавидели, потому что он причинял много страданий им. 그러나 하나님의 입장에서는요, 그 아수르의 수도인 니느웨도 구원받아야 할 대상이라는 거예요. Но по Божьей воле Бог хотел, чтобы та столица Ассирии получила спасение. 우리가 북한 보고만 하는데 저 북한 인간적으로 생각하면 정말 상종하기 싫죠. 그러나 그 땅도 구원받아야 할 대상입니다. И это точно так же, как Северная Корея. Многие не хотят ехать туда и миссионировать, но мы должны, потому что это Бог хочет, чтобы и Северная Корея была проповедована. 그러니까 우리가 전도하는 그 대상 현장을 우리가 결정하면 안 돼요. 하나님의 입장에서 봐야 되는 거죠. И мы не в силах сделать заключение о каком-то местодействии, но только Бог может по Божьему плану послать на это местодействие. 뭐 우리하고는 원수지간일 수 있으나 하나님은 그들에게도 구원의 기회가 주어져야 된다고 생각하고 있는 거죠. И Бог дает по своей воле спасение. 그러나 요나는 어떻게 했느냐? 이 하나님의 명령을 거부합니다. Но если посмотрим на Иону, когда Бог дал ему миссию, что сделал Иона, он отказался от этой миссии. 하나님을 섬기는 사람이었지만 그렇다고 하나님의 말씀에 순종하고 싶지는 않았던 거죠. И хотя Иона был Божьим чадом, но он отказался от Божьей работы. 오늘날도 이와 비슷한 사람들이 많이 있습니다. И даже сейчас, если посмотреть, в наше время много таких людей. 구원은 받았지만 사명에 무심한 사람들 있을 수 있는 거죠. Есть такие люди, которые даже получили спасение, но безразличны к миссии. 그러니까 내 입장에서 신앙생활하는 거지 하나님의 입장을 생각하지 않는 거죠. Это те люди, которые воспринимают жизнь веры только на своем уровне и никогда не задумываются о уровне Бога. 그러니까 내 생각이 중요한 거지 하나님의 뜻이 중요한 게 아니라는 거죠. И это говорится о том, что они ищут своей воли, но не воли Божьей. 이게 이제 사사기에 보면은 자기의 소견대로 신앙생활했다. 이거하고 되게 같은 얘기입니다. И это одинаково, когда говорится, что они жили верой своей жизни. 신앙생활을 하는데 자기 마음대로 하는 겁니다. Хотя жили жизнью верующего, но делали и поступали по своему сердцу. 그래서 요나는 하나님이 니느웨로 가라 했는데 그는 그 반대의 도시인 다시스로 도망가게 되는 거죠. И когда Иона получил миссию от Бога идти в Ниневею, он убежал в другой город на противоположной стороне. 자, 이렇게 요나가 하나님의 소원, 하나님의 명령, 미션을 거부한 데는 그 이유가 있었어요. И есть причина, почему Иона так отказывался от этой миссии. 요나에게는
오래된 틀린 망대가 강력하게 있었습니다. Потому что у Ионы была та башня с укоренившимся неправильным. 그 대표적인 틀린 망대 중에 하나가 뭐냐? 선민사상이에요. Первое неправильно укоренившее это была идеология избранного народа. 선민사상의 핵심은 하나님은 이스라엘만 사랑하고 이스라엘만 구원하기를 원한다. 이런 생각인 거죠. Это то, что вера в то, что Бог любит и избирает только народ Израиля. 그 이유가 뭐냐? 이스라엘 백성에게만 하나님이 율법을 줬다. 하나님이 말씀을 줬다. 이렇게 생각하는 거죠. Почему эта вера была укоренена в израильтянах? Потому что они думали, что Бог дал только им этот закон, только их избрал. 이게 자기 입장에서 해석해서 그런 겁니다. Почему? Потому что они думали на своем уровне об этом. 하나님은 이스라엘을 택해가지고 어떤 민족이든 하나를 택해가지고 세계를 살려야 되는데 그 택한 민족이 이스라엘 뿐이지 이스라엘만 택하고 사랑한 건 아닌 거예요. И эта идеология сделала так, что они считали, что они лучше других стран, и только для них есть спасение. 이거를 가장 정확하게 이해한 사람이 누구냐? 모세였습니다. И вот это, кто понимал самое хорошо это был Моисей. 하나님 모세에게 말하기를 모든 세상의 사람들을 구원하기 위해서 너를 제사장의 나라로 샘플로 불렀다. 이렇게 하는 걸 모세는 알고 있었어요. И тогда, когда Бог призвал Моисея, Он сказал, ты поведешь все народы. И тогда Моисей это очень хорошо понял. 그러나 그의 후손들, 율법을 받은 그 후손들은 그거를 다르게 적용한 거죠. Но потомки Моисея восприняли эти слова совсем по-другому, и они подумали только о себе. 그러니까 하나님의 말씀이 유대인을 위한 하나님 말씀, 유대인만을 위한 하나님 말씀 이렇게 적용한 겁니다. Они сделали так, что Бог сказал только слова для иудеев. 그러니까 이렇게 생각을 하고 있으니까 이방 민족을 구원한다? 그건 관심도 없는 거예요. И из-за этого, из-за того, что у них такая идеология избранного народа, все, что говорилось об иностранных народах, об иностранцах, они просто игнорировали. 그래서 유대인들에게는 선교라는 단어가 없었습니다. И поэтому в Израиле тогда не было вот этого слова национальность. 그러니까 유대인만 구원받으면 되지 뭐 다른 민족에게 굳이 뭐 또는 구원한다는 건 있을 수 없다라고 생각한 거예요. 이게 선민사상입니다. Почему? Потому что идеология избранного народа не давала им посмотреть на другие страны, другие народы. Они думали, что только они имеют спасение, только они избранные Богом. 요나도 이런 선민사상으로 아주 각인된 사람이었던 거죠. Иона тоже также имел эту идеологию избранного народа. 두 번째는 민족주의입니다. Второе – это национализм. 그냥 우리 민족만 잘 먹고 잘 살고 행복하면 되지 뭐 다른 민족까지 그렇게 할 필요가 있겠냐 이런 거죠. Почему? Потому что Иона тоже думал, что зачем спасать другие народы, и главное, чтобы еврейский народ хорошо жил и был счастлив. 그러니까 다른 민족이 망하든지 말든지 그건 우리 알 바 아니다 이런 거예요. Он думал так, что не имеет никакого значения, умрут или получат спасение другие народы, главное, чтобы были евреи счастливы. 그러니까 다른 민족에 대해서는요 경계의 대상이고 위협의 대상이지 함께 살아갈 그리고 함께 공존할 대상으로 여기지 않는 겁니다. И у него существовало устойчивое убеждение, что представители других этнических групп являются объектами, которых нужно остерегаться, что это источник опасности, и с ними нельзя существовать. 그래서 이 민족주의가요, 이게 긍정적으로 말하면 자기 민족을 사랑한다는 거지만 부정적으로 말하면 배타주의가 되는 거거든요. Но на самом деле, если мы посмотрим, это был очень сильный национализм, и вроде бы это было знаком того, что он любил свой народ, но на самом деле это получилось как геноцид. 네, 이런 민족주의에서 나오는 것이 타민족에 대한 그 증오, 타민족에 대해서 경계하고 다투고 전쟁하고 하는 겁니다. И при такой идеологии начинались все войны с другими странами, потому что не принимались другие народы. 자, 이렇게 선민사상, 민족주의에 빠졌다면 선교, 세계복음화 절대로 생각할 수 없는 거죠. И если впасть в такой национализм, в такую идеологию избранного народа, то невозможно осуществлять всемирную евангелизацию. 요나는 니느웨를 구원한다, 니느웨를 살린다. 상상도 할 수 없었던 겁니다. И также Иона, тогда, когда получил миссию от Бога, он не хотел спасать Ниневею, потому что он был, в нем были укорены эти башни. 이게 왜 생겼냐? 이 뿌리는
창세기 3장, 6장, 11장에 근거하는 겁니다. Почему? Потому что в Ионе были вот эти корни главы Бытие 3 главы, 11 главы и 6. 바울은 이것을 고린도후서 10장 4절에서요. 견고한 진과 같다 이렇게 말했어요. И во 2 Коринфянам 10:4 так сказал Павел, что эту теорию насаждал сатана. 이게 견고한 진, 요새와 같아가지고 이게 쉽게 안 무너진다는 거예요. И эта теория, она не так просто разрушается. 자, 이런 생각을 가지고 있는데 어떻게 선교를 생각할 수 있겠습니까? И вот, взяв такие мысли, вооружение, как мы можем делать миссионерство? 그리고 이런 생각이 더 견고하게 된 데는 그 배경이 또 있었어요. И для вот этих вот идеологий был такой бэкграунд. 당시에는 전 세계가 다 이런 생각을 서로 가지고 있었기 때문에 더 문제였습니다. Потому что все люди мира имели вот такие мысли, и поэтому не получалась всемирная евангелизация. 그러니까 복음 모르는 다른 민족들은 더 심했겠죠. И те другие страны, которые не знали Евангелия, они просто утопали в проблемах. 특히 이 아수르도 아수르만의 민족주의가 강하게 있었겠죠. В то время, например, как Ассирия, она была настолько сильная и угрожала Израилю. 특히 이들이 힘이 강하니까 이스라엘을 침략해 와가지고 뺏어가고 조공하고 약탈해 갔으니 이스라엘 사람 입장에서 얼마나 이게 큰 상처가 되고 이게 그 분노할 대상이겠습니까? И в то время Ассирия угрожала Израилю и забирала у Израиля много, значит, даний и денег. И насколько израильтяне были обижены на эту страну, насколько они ненавидели. 그러니까 복음 없는 세상의 문제를 좀 보여주고 있는 거죠. И получается, если мы будем смотреть на мир без Евангелия, то это большая проблема. 그야말로 재앙의 현장인 거죠. То есть это место такого краха, кризиса. 이러니까 하나님께서 이스라엘 택해서 이 세계의 이 재앙을 막으라고 복음 전하라고 한 건데 요나도 그들과 다르지 않았던 겁니다. И вот в то время, видя вот эту ситуацию, Бог послал Иону проповедовать вот этой Ниневии, но Иона не видел этого, и он отказался от этого. 자, 이런 민족주의와 선민 사상에다가 또 이런 민족적인 상처까지 함께 있으니까 요나는 니느웨에 절대로 복음을 전하고 싶지 않았던 거죠. И получается от того, что в Ионе тоже были вот эти закоренелые идеологии о избранном народе, он не понимал, как ему проповедовать другим нациям. 어느 정도냐? 하나님의 말씀을 정면으로 거부할 만큼 요나에겐 너무나 실현, 그의 잘못된 망대가 있었다는 거죠. И получается, насколько Бог дал ему миссию, насколько Иона не хотел исполнять ее из-за своих ран внутренних. 그러나 하나님은 요나를 포기하지 않았습니다. Но Бог не сдался. 어떻게든지 요나를 통해서 세계복음화를 하려고 했던 거죠. Потому что Бог сказал, что Он будет совершать всемирную евангелизацию через Иону. 아무리 요나가 못났어도요, 복음을 알고 언약을 아는 사람이기 때문에 그를 포기할 수 없었던 거죠. Бог не сдался и не сделал так, чтобы не переизбрал Иону, а именно принудил Иону делать миссионерство. 세상에는 똑똑한 사람 많고 사람 좋은 사람 많습니다. 그러나 그들을 통해서는 세계복음을 할 수 없어요. И в этом мире очень много людей, очень умных и очень начитанных, но Бог делает свою миссию только через тех, кто знает Евангелие. 그래도 아무리 부족해도 요나처럼 그래도 언약을 아는 사람을 통해 하나님은 세계복음화를 하기를 원하시는 거죠. И Бог хочет делать всемирную евангелизацию через тех, кто действительно знает Бога, кто действительно следует Богу. 그래서 하나님은 이 요나를 갱신시키기 위해서 그에게 풍랑 속에 그를 집어 던집니다. И поэтому Бог, Он принудил Иону все равно идти и проповедовать. 그래서 요나가 탄 다시스로 가는 배가 큰 풍랑을 만나게 되죠. И тогда, когда Иона сбегал от миссии на большом корабле, Бог послал бурю. 자, 7절에 보니까 이 재앙이 도대체 누구 때문에 왔냐라고 하면서 사람들이 제비를 뽑았는데 그 제비에 요나가 딱 당첨된 거예요. И получается, на том корабле из-за этой бури вот эти вот матросы, они бросили жребий, чтобы узнать, из-за кого вот эта беда. 자, 풍랑의 원인자로 지명돼서 바다에 던져지게 됩니다. И когда жребий выпал на Иону, тогда они решили выкинуть Иону за борт. 근데 하나님은 이 요나가 죽어서 인생을 마감하기를 원치 않았어요. 그래서
물고기를 준비하고 있다가 요나를 물고기를 통해서 살려줍니다. И Бог не хотел, чтобы Иона умер, и поэтому Бог приготовил большую рыбу, и тогда рыба проглотила Иону. 이 고난 속에서 요나가 처음으로 하나님의 마음을 이해한 것처럼 보이죠. И вот через вот такие трудности Иона понял сердце Бога. 그래서 요나가 2장 9절에 보니까 구원은 여호와께 속하였다 이렇게 표현하는 것을 볼 수 있습니다. И если мы посмотрим на Писание, там есть такое, что Бог, Он послал его делать свое дело. 이게 여러 가지 뜻이 있어요. 그러니까 구원이라고 하는 것은 우리 인간적인 것으로 결정하는 게 아니라 하나님 손이다, 손에 있다 이렇게 말하는 거죠. И это означает, что Бог дал выжившему шанс выполнить миссию. 그러니까 죽게 되었던 요나가 드디어 극적으로 3일 만에 살아납니다. И Бог, получается, Иона выжил и пошел выполнять. 자, 물고기에서 말씀을 받고 육지로 토해져서 살아난 요나에게 하나님이 두 번째 미션이 주어지는 거죠. И вот когда Иона вышел из чрева рыбы, он, значит, пошел делать миссию, и Бог дал ему вторую миссию. 그래서 3장 1절에 보니까 죽음에서 살아난 요나에게 하나님은 두 번째로 다시 말씀을 주신다 이렇게 나왔어요. И вот посмотрим на Писание в 3 главе 1 стих, там написано, что Бог дал выжившему Ионе второй шанс. 첫 번째 주었던 말씀 그대로의 말씀을 또 줍니다. То есть Бог дал то первое слово, которое Бог давал Ионе, Он опять ему повторил. 3장 2절에 보니까 일어나 저 큰 성읍 느느웨로 가서 내가 네게 명한 바를 그들에게 선포하라고 이렇게 명령합니다. И вот во втором стихе Бог говорит: «Встань и пойди в город Ниневею и проповедуй». 자, 우리가 아무리 하나님의 말씀을 거부하려고 해도요, 하나님의 계획은 중단되지 않습니다. И как бы мы ни противились Божьему Слову, но Божий план, он всегда притворится в жизнь. 그러나 요나는 사실 이게 뭘 깨달았다기보다는 마지못해서 하는 억지로 하는 선교가 시작된 거죠. И как бы Иона не сопротивлялся, как бы он ни хотел, он был вынужден заняться вот этой миссионерской деятельностью. 3장 3절에서 4절에 보면 요나가 얼마나 무성의하게 선교를 했는지를 알 수 있어요. И если мы посмотрим в Писание, Иона, 3 глава, 3-4 стих, там говорится о том, какая Ниневея была страшная и большая. 니느웨의 성은요, 장정 어른의 걸음으로 3일을 돌아다니면서 돌 만큼 큰 성이었다라고 하거든요. И в Библии говорится, что город Ниневея был великий город, что на 3 дня ходьбы. 근데 요나는 그냥 대충 하루 정도만 하는 척하면서 복음을 전했어요. И получается, Иона от того, что его заставил Бог делать эту миссию, он просто за один день прошел всю Ниневею. 왜냐하면 니느웨 성에서 복음 전하는 것을 너무나 하기 싫은 것을 지금 마지못해 하기 때문에 대충 한 겁니다. Почему? Потому что он не хотел проповедовать там, потому что он не любил этот город, и только от того, что Бог его заставил, он, угрожая ему смертью, он пошел и проповедовал. 자, 이 요나가 이렇게 대충 복음을 전했는데 결과는 상상을 초월하게 나타났어요. И вот настолько Иона не хотел это делать, настолько он был вынужден делать эту миссионерскую деятельность, и вот он ее делал, и результаты были просто невообразимыми в том городе. 요나서 3장 5절로 8절에 보니까 니느웨 사람들 가운데 왕부터 짐승까지 금식하며 회개하며 하나님께 돌아오는 사건이 일어났다고 나오거든요. И вот был настолько невообразимый результат, что в Иона 3:5-8 там говорится о том, что даже царь встал с престола и снял с себя царское облечение. 상상할 수 없는 일이 일어난 거예요. То, что стали вот эти результаты, они были такими, что их даже было не нафантазировать. 이거는 뭐냐면 요나의 열심, 정성, 최선을 다해 이래서 역사가 일어나는 게 아니라 그 말씀 자체가 힘이 있다라는 거죠. И это говорится, это не то, что силой Иона это все было сделано, но о том, что Бог уже приготовил это расписание, поэтому происходили такие дела. 우리 성도님들 꼭 기억하셔야 됩니다. 말씀을 내가 막 기가 막히게 전했기 때문에 역사가 일어나는 게 아니라 우리가 좀 부족해도
전달되면 그 말씀 자체의 능력으로 역사가 일어나는 겁니다. И мы, верующие, должны всегда помнить, что какие бы мы слабыми не были, если через нас совершается Божий план, то ничто не остановит его, и будут возникать такие невообразимые результаты. 아마 오늘 주일날 저도 주일 예배를 아르메니아에서 지금 러시아에서 아마 드리고 있을 겁니다. И сейчас, в это воскресенье, скорее всего, я буду проповедовать Слово в России. 한국 시간이 훨씬 앞에 좀 이르기 때문에 이제 이 메시지 여러분 듣고 난 시간 좀 지나서 아마 제가 예배를 드릴 텐데 저도 그곳에서 말씀을 전할 때 제가 얼마나 잘 전해서 되느냐가 아니라 하나님의 말씀의 능력 자체를 믿고 전하려고 합니다. И вот большая разница есть по времени между Россией и Кореей, поэтому я буду говорить это слово тоже там, и я буду говорить так, чтобы через меня Дух Святой, Он открывал сердца этих людей. 선교는 하나님의 선교입니다. Миссионерство – это Божья миссия. 우리의 수준과 상관없이 하나님 자신의 능력을 가지고 하나님이 하시는 것이 선교라고 하는 것이죠. Миссионерство не зависит от нас, это то, что хочет Бог и то, что Бог направляет. 하나님은 요나의 어떤 그 중심보다도 하나님 자신이 간절했기 때문에 하나님의 절대 소원을 가지고 역사를 이뤘던 것이죠. И то, что совершалось во времена Ионы, это не из-за Ионы, а то, что Бог решил и сделал свое расписание, поэтому открывались такие двери. 자, 니느웨 성이 이렇게 요나의 그 정말 마지못해 전한 메시지에 이렇게 놀라운 변화된 것도 놀라운 일인데 세 번째 더 놀라운 일은요. 이런 역사를 보고도 전혀 생각이 바뀌지 않는 요나의 태도도 놀라운 일입니다. И вот, когда, значит, царь даже в Ниневее снял с себя одежды и принял вот Божий план, Божье проповедование, и Иона, видя это, он все равно не поменял свои мысли. 사람이 이렇게 좀 그런 걸 보면 생각이 좀 바뀌기도 하고 또 여러 가지 좀 갱신도 되고 그럴 것 같은데 요나는 요지부동이었어요. Вот если любой другой человек на месте Ионы бы посмотрел на такие великие дела, которые происходили в этом городе, то он бы, наверное, скорее всего, поменял мысли, но Иона, наоборот, он, увидев, не поменял ничего в своей голове. 4장 1절에 보니까 요나는 매우 싫어하고 성냈다 이렇게 나와요. И если мы посмотрим Иона 4 глава, 1 стих, там написано, что Иона был очень недоволен и разгневался. 그러니까 니느웨 성 사람들이 회개하고 하나님의 자녀가 되고 축복받는 게 요나로서는요. 도저히 받아들일 수 없는 사건인 것처럼 여긴 거죠. Иона был настолько зол, что он молился Господу и говорил, что он против вот этого всего, что происходит сейчас в Ниневее. 그러니까 요나의 마음속에 있는 그 선민사상, 민족주의 그리고 상처가 얼마나 강했는가를 볼 수 있는 거죠. И через это мы можем увидеть, насколько Иона был схвачен идеологией избранного народа, насколько раны в сердце его были глубокими, насколько он был националистом. 그러니까 틀린 망대가 우리 안에 만들어지면요. 말씀을 보아도 모르고 들어도 못 깨닫고 그런 거예요. Если мы, на самом деле, если мы построим вот эти неправильно укоренившиеся башни в наших сердцах, то мы тоже, как Иона, будем впадать в свои идеологии. 예수님 당시도 똑같아요. И также все другие верующие. 예수님이 무리를 걷든지 죽은 자를 살리거나 병자를 치유하거나 바리새인들은요 전혀 그거 가지고 변화되지 않았습니다. Почему даже когда Иисус ходил по воде, делал вино и многие чудеса, фарисеи не принимали это, потому что у них была вот эта вот укорененная башня неправильная. 그게 우리 안에 세워진 그 망대가 한번 세워지면 이게 쉽게 바뀌지 않는다는 거예요. И если мы строим вот эти неправильно укоренившиеся башни в своих сердцах, то их очень трудно потом поменять. 그래서 하나님이 요나의 생각을 바꿔주려고 이제 아주 신박한 방법을 하나 사용합니다. И чтобы поменять, значит, идеологию и башню Ионы, Бог ему послал, значит, притчу и сделал так, чтобы было растение там большое. 자, 요나가 니느웨 성이 망하기를 바라고 있는데 안 망하고 축복받고 하는 것이 너무 속상해가지고 니느웨 성 그 동쪽에 있는 그 높은 산에서 이렇게 성을 내려다보는 장면이 나와요. И вот от того, что, значит, Иона видел действие Бога в этом городе Ниневее, и это его расстраивало и обижало от несправедливости, он поднялся на высокую гору, с которой было видно этот город. 그러니까 그 요나서 4장 5절에 보면 이렇게 나오거든요.
초막을 짓고 그 성읍에서 무슨 일이 일어나는가를 보려고 그늘 안에 앉아서 보았다 이렇게 나와요. И там было так написано, что он пошел, забрался на гору, сел и наблюдал за этим городом. 뭘 보고 싶었을까요? Что он хотел увидеть? 니느웨 성이 망하는 걸 보고 싶었겠죠. Скорее всего, он хотел увидеть, как Ниневия все-таки сокрушится. 근데 여기 성경에 보니까 그날이 굉장히 더웠다 그래요. И в Библии говорится, что вот в тот день было очень жарко. 그래서 하나님께서 이 요나가 앉아 있는 그 초막 옆에 박농쿨을 만들어 가지고 아주 시원한 그늘을 이렇게 만들어 주는 이야기가 나옵니다. И в Библии также там написано, что вот где Иона был на этой горе, там, значит, Бог произрастил большое такое растение, чтобы в тени укрыться. 그러니까 6절에 보니까 요나가 이 박농쿨로 말미암아 크게 행복했다 이렇게 나와요. И говорится в Библии также, что когда произросло это растение, Иона был очень счастлив. 그러니까 그 니느웨 성 사람들이 구원받고 뭐 이런 거 가서 기쁜 게 하나도 아니에요. 지금 박농쿨 하나 때문에 너무 행복해 이런 상태입니다. И получается, Иона, значит, смотрел на Ниневию и не радовался тому, что в Ниневии к Богу приходят люди, а был рад тому, что растение произошло возле него. 그렇게 해서 근데 이튿날 이제 벌레를 보내서 그 박농쿨을 다 갈라가 먹어가지고 이제 박농쿨이 시들어 죽게 만듭니다. И получается, но потом в течение 2 дней, значит, Бог послал червя, который подточил это растение, и оно умерло. 그러니까 요나가 얼마나 더웠던지 뭐라고 하냐면 이 더위 때문에 이 박농쿨이 죽어가지고 내 더우니까 나는 그냥 죽고 싶다. 그러면서 막 하나님께 나를 죽여달라 이러면서 이제 막 떼쓰는 장면이 나옵니다. И вот тогда, когда растение умерло, и значит, эта жара полила Иону, Иона так расстроился и сказал, что лучше бы ты умертвил меня, потому что мне жарко и очень жалко это растение. 그때 하나님이 이 요나에게 이렇게 얘기합니다. 야, 요나야, 네가 그 박농쿨 하나 때문에 시원한 것이 그렇게 좋았고 그거 하나 말라진 것 때문에 그렇게 죽고 싶으냐? 나는 저 12만 명의 영혼을 살리는 것 때문에 나는 가슴이 아프고 그들이 살아난 것 때문에 행복한데 넌 도대체 뭐 때문에 행복하고 뭐 때문에 이렇게 화를 내는 거냐라고 이렇게 얘기하는 장면이 나와요. И также в этом Писании говорится, что Бог тогда очень разозлился и сказал Ионе, то, что ты огорчился из-за растения, которое ты не садил, которое ты не выращивал, но не огорчился за 120 тысяч умирающих душ. Бог очень сильно разозлился и вот так сказал Ионе. 그러니까 복음 몰라 죽어가는 12만 명의 영혼에 대해서는 요나는 정말 0.01%도 안타까움이 없었는데 그 박농쿨에 대해서는 그렇게 안타까워했다는 거거든요. И вот говорится, что Иона, он не огорчался и не болел сердцем за 120 тысяч умирающих душ, но болел сердцем за то, что растение умерло и больше не покрывало его тенью. 자, 이건 뭘 얘기하고 싶은 걸까요? Что это говорится? 우리 자칫 잘못하면요, 우리 육신적인 거 있죠. 정말 알량한 육신적인 거 가지고 우리가 막 행복해하고 괴로워하고 슬퍼하는데 수만 명의 영혼이 죽어가는 것에 대해서는 눈 하나 깜짝 안 할 수도 있다라는 거예요. Это говорится о том, что многие, как и Иона, они схвачены физическими, плотскими вещами, и они ищут спокойствие и покой только в этом. 그러니까 우리 신앙인들의 신앙생활이 요나를 탓할 게 아니라 요나와 되게 비슷할 수 있습니다. И в нашей сейчас жизни верующих людей мы точно так же, как и Иона, только смотрим на плотское. 237 5천 종족의 사람들이 복음 한 번 못 들어서 다 그들이 절망과 저주 속에 죽어가는 것에 대해서는 하나도 안타까운 게 없고 그저 내가 좀 생활에 불편하고 힘들고 이런 것 때문에 우리 늘 행복하고 괴로워하고 하는 경우가 너무 많죠. И вот сейчас в наших тоже жизнях есть такое, что мы не болеем сердцем за 237 стран, за проповедование людей, а болеем сердцем только за то, что у нас что-то не получается или нам как-то некомфортно. 그래서 요나서가 말하고자 하는 것은 뭐냐면 나라는 그 망대, 틀린 망대를 벗어나서 하나님의 절대 소원 속으로 우리가 들어가야 한다는 걸 말하고 있는 겁니다. И Бог желает, чтобы мы вышли из этих укорененных неправильных башен и поставили правильную башню в своих сердцах. 하나님의 절대 소원이 뭐죠? Что же настоящее желание Бога? 전도 선교입니다. Это миссионерство и проповедование. 이 선교 속에, 이 전도 속에 들어가야 한다는 것이 하나님의 절대 소원이에요. Если мы войдем вот в это евангелизацию, миссионерство, вот здесь вот настоящее желание Бога увидим. 자, 우리 교회가 이렇게 계속해서 러시아 선교 또 아르메니아 선교를 위해서 여러분들이 늘 보이지 않게 헌신하고 있는 것이
저 개인적으로도 너무 감사하지만 하나님이 볼 때는 얼마나 기쁘시겠어요. И то, что наша церковь поддерживает наше миссионерство в России и в Армении, насколько я лично благодарен, но насколько это радостная новость для Бога весть. 그러니까 신앙생활을 잘한다 못한다의 기준이 뭐냐? 이 말씀 흐름, 하나님의 소원을 얼마나 잘 이해하느냐 여기에 달려 있는 것이죠. И есть очень одно отличие хорошей жизни верующего, понимания верующего и непонимания. Это то, что верующие понимают именно проповедование 237 стран. 특히 오늘 이 시대의 시간표, 하나님의 이 시대의 소원을 잘 봐야 되는 거죠. И вот в это время мы должны хорошо видеть расписание Бога. 지금 우리에게 다민족 시대가 왔습니다. И сейчас пришло время проповедования. 그래서 다민족을 위한 전도 선교에 대한 그 언약을 우리가 사실화시켜야 할 시간표가 온 거예요. Пришло время именно мультикультурных стран, проповедования всем народам. 그리고 병든 자가 너무 많다는 겁니다. Но очень много людей, кто не согласен с этим. 육신적인 질병도 많았지만 더 중요한 건 마음의 병, 영적인 병이 너무 많은 거예요. И сейчас в наших стране, в наших жизнях очень много людей, у которых много не только физических болезней, но болезней сердец, ран. 이것을 위한 사역 준비를 우리 교회는 해야 됩니다. И поэтому ради спасения таких сердец, таких душ мы должны ставить и подготавливать нашу церковь. 그리고 우리 후대를 위한 준비가 있어야 됩니다. И мы должны ради потомков делать эту работу. 정말 전 세계는요, 정말 육신적인 거, 정신적인 거, 그거 외에는 다른 걸 얘기하지 않아요. И на самом деле Бог не желает от нас ничего физического или плотского. 그래서 우리 렘넌트들에게 영적인 세계를 알 수 있도록 영적 서밋을 만드는 일에 우리가 정말 집중해야 되는 겁니다. И мы должны, особенно ремнанты, и все верующие должны сосредоточиться на духовном саммите и строить духовную систему. 그래서 우리가 세 가지 뜰 훈련장을 인도받자라고 하는 겁니다. И поэтому мы сейчас получаем руководство и водительство Духа Святого в становлении учебного центра с 3 системами. 이게 우리 시대의 하나님의 소원이라고 우리는 언약으로 잡아야 됩니다. Мы должны, значит, схватиться за это как за завет того, что Бог хочет от нас. 자, 그러는 중에 지금 우리는 아르메니아라는 나라를 놓고 중요한 응답을 받고 있는 거죠. И сейчас мы кладем, значит, наши сердца город Армению, страну Армению и молимся и открываем двери проповедования. 오늘 우리는 지금 제가 선교 현장에 좀 와 있지만 하나님께서 이 현장을 통해서 하나님의 절대 소원을 우리를 통해서 이루어 가신다고 확신합니다. И я уверен, даже находясь сейчас в другой стране, что каждый сейчас верующий, через него осуществляется расписание Бога. 오늘 하루도 하나님의 절대 소원인 이 선교에 대한 언약 다시 한번 굳게 붙잡고 최고의 응답 속에 들어간 날이 되기를 주의 이름으로 축원합니다. И я благословляю вас, чтобы через сегодняшнее слово вы еще раз поняли, в чем заключается абсолютное желание Бога и в чем абсолютная миссия Бога. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 감사합니다. Господь, спасибо. 요나서를 통하여 하나님의 절대 소원이 뭔지를 알 수 있도록 은혜 주심을 감사합니다. Спасибо за то, что мы получили благодать и снова осознали через Писание Ионы, что есть Твое абсолютное желание. 우리가 요나처럼 틀린 망대를 붙잡고 틀린 방향으로 가지 아니하고 하나님의 절대 언약을 붙잡고 갈 수 있는 전도 선교의 비밀을 알고 하게 하시니 감사합니다. И мы благодарим, Господь, Тебя за то, что Ты дал нам понять, насколько у Ионы была неправильная закоренелая башня, и за то, что мы могли понять в своей башне и поменять это. 237 5천 종족을 언약으로 붙잡고 가는 우리 예수한교회를 축복해 주옵소서. И я благословляю нашу церковь, чтобы наша церковь держалась за завет 237 стран и 5000 племен. 지금 복음 증거하는 러시아와 그리고 아르메니아에 동일한 은혜가 임하게 하옵소서. И я и молюсь Тебе, чтобы руководство Духа Святого сейчас не зашло на миссионерство Армении и России. 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Во имя Иисуса Христа 아멘. молился. Аминь.